Ну что, здравствуйте, товарищи, которые хотят что-то найти, но что-то не получается, как всегда. Но очень хотят. Надо всегда смотреть по сторонам. Продолжаю снимать лапшу на ушах. Полный дебилизм, фанатизм и так далее. Но в любой сказке, как известно, есть доля правды. Я вот тут прошелся, посмотрел уже в общих чертах, так это, взглянул. И я хочу сказать, что действительно камушки золотишко имеется. Такой камень, как александрит. Как известно, александрит камень, он хороший александрит дороже алмаза, как ни странно. И найти его не так легко. Но если свое очко, свою жопу поднять от табуретки, оторваться от монитора, выехать на свежий воздух, там горы, речка, птички, все такое, можно и найти. Не по монитору, как я смотрел новости, по монитору, за компьютером, где-то в тайге, где-то там что-то она искала золотые жилы. Девушка показывали, ну, естественно, розовые очки, там прическа, там все такое. Да. А реально выехать на свежий воздух, на природу, посмотрим. Камушки, я покажу сейчас. Ой, вставать так классно присел тут. Ну, встану, возьму видео и покажу здешние места, здешние достопримечательности. Камней тут очень-очень много. Места тут красивые, дорога рядом. И я пойду посмотрю что-нибудь. Тут вот кусты анаши растут. Это нормально считается. Ну ладно, о травке поговорю как-нибудь в другом видео. А лучше вообще не говорить, под статьей ходить. Лучше посмотрю камушки. И вот у меня уже первые результаты. Вот лежит камушек, вот он. Вот так вот я рукой закрою. Вот в тени его вроде как с общим фоном он сливается. То есть александрит камень, его не видно практически. Но если пройтись, посмотреть лучше, можно найти. Вот я его взял в руки и посмотрю, как он выглядит. То есть сам камень, он как бы двух цветов получается. Видно зеленый и синий такой. Вот так вот у него переход идет у камушка. Ой, как хорошо он играется. Блин, грязный, в пыли. Я его почищу. Вот так вот он смотрится на руке. Этот камень. Блин, какая красота. Неописуемая. У меня просто нету слов для такой красоты. Да его хоть как смотри. Если камень красивый, то камень есть камень. Вот я его по кругу рукой прокручу и покажу. Вон он на небо, как он на небе смотрится. Он двойного цвета получается. То есть кольцо, сделанное из вот такого камня,
из александрита надо правильно называть. Не вот из этого, а называть все своими словами. Можно довольно-таки... Ой, красота! Ба! О, как он блестит! Есть ли еще камушки? Что-нибудь интересное? Есть? Видно? Или не видно? Где-нибудь что-нибудь? Ничего не видать. С большого расстояния надо вот именно наклоняться и смотреть. Тогда вот что-то найдешь. Вот так. Зеркальце. Привет, народ. Видно меня там? В зеркальце. Народ. Так вот. И посмотрим. Что-нибудь есть еще интересное? Вот видно тень от камеры. Вот еще что-то я такое желтенькое нашел. Вон оно. Офигеть. Офигеть можно. Так я самородок золота нашел. Вау. Вот это ничего себе. Настоящий самородок золота найден. Какой он красивый. Ну, самородок я не буду крутить. Как камень на прозрачность. Но видно, что золото кусок. Ну надо же, нашел. Сейчас буду лучше смотреть по всем сторонам. Вот так вот он выглядит. Настоящий самородочек. Вот так на руке. Могу поближе. Вот так вот он. Ба. Вай. О, какая красота. Золото самородное. Найденное среди камней. В тихом месте. Далеко. Дорога вроде рядом, но... Блин, муха села на глаз. Такая вот красотища. Классный, да, самородок? Ну и тяжеленький такой он. Чувствуется. Вот он. Вот такой вот он. Во всей своей красоте. Посмотрим еще что-нибудь интересное есть. Где-нибудь что-нибудь есть тут? Сяду я вот сюда на камушек. Есть еще что-нибудь? Вот камень интересный такой. Он грязный, не хочу его показывать. Вот он камень. Вот камень. С виду вроде обычный камень. Но этот камень очень сильно похож на метеорит. Такое ощущение, как будто он с другой галактики приехал на скором поезде. Прилетел на космическом корабле. Вот этот камень. Его можно потрогать, так как он имеет вот черные жилы, вкрапления, тут точки какие-то. Вот. Я нашел еще один камушек. Вот он. Еще один александрит. Но вот камеру дальше держу. Вот мой тапочек, например, да?
Тут одни камни. Его уже не видно, этот камень. Практически, можно сказать, он смешивается с фоном. Но если ближе посмотреть, вот так вот, то камень очень хорошо даже видно. Вот так вот. Да, он тоже синий-зеленый какой-то камушек. На небо синяя прозрачность есть. Да, есть. А, какие камни я нахожу. Александриты. На поиск ушел 1 год. Больше года. Чтобы найти камень вот такой вот александритик. Во всей его красоте. Вон видно, как он переливается цветами. А на кусте анаши. Слово анаша детям не надо слушать. Это для старших классов. Вот. За камнем голимая анаша растет на фоне. Вот такой вот камушек. Блин, какой красивый. А если так его... Красотища. Что не говори. Приятно в руке держать. Итого, что мне удалось найти? А найти мне удалось 2 камушка александрита. Вот так я их тенью закрою. Вот так вот они рукой. Вот, от солнца. Вон видно, да? Как они играются. И самородок золота. Вот так вот. Полазил по камням. Посмотрел. Общий вид. Траву нашел. Много чего интересного еще придется найти.